Шановні депутати, відповідно до частини 3 статті 46 закону України про місцеве самоврядування в Україні, голова Старобільської районної виборчої комісії скликає і відкриває першу сесію Старобільської районної ради 7 скликання для того, щоб проінформувати вас про результати виборчих до районної ради виборів. четырех новообранных депутатов Старобильской районной рады в зале присутствует 33 депутата. Где пропозиция работы в связи с початком? Будут и пропозиции. Я хотел бы, чтобы мы сессию начали сегодня с на Я не пришел сюда на годовщину смерти партии регионов. Я хочу быть сегодня с первого дня государственным человеком. Я пришел сюда не решать вопросы какие-то закулисные, я прошу, полчаса перерыва и организуйте гимн Украины. Иначе мы уходим. Ух, ух. Будут и пропозиции, опять скажу. Распочатать. Распочатать. Ну, зачем? А то, да, ну, Значит, давай. больше, я говорю, закончилось сегодняшнего дня. Будут править баллом в этом зале люди, которые пришли решать вопросы для избирателей. Но не лишний вопрос. Володя, я понимаю, очистились, но мало. Очистимся больше. Я, сейчас... я прошу вас как председателя, Раиса Николаевна, да. Значит, сделайте, чтобы здесь звучал гимн Украины. Кому не нравится, пусть идут, поют мурку. Ну при чем тут мурка? Ну вы вчера были у нас. Не но надо вы меня подсказать. подсказать. Вы, могли подсказать, вы да? организатор города, я не должен подсказывать. Давайте голосовать. Все. Начинать или не начинать? или полчаса берем перерыв. Так вы брали чтобы ее отменили, ему говорить? При... Ну, ну зачем? Вы хоть так Ну зачем так, Володя? Ну не стоит. Нет, не, не стоит. стоит. Нет. Ну это не ну, есть, это не есть проблема. Я сейчас быстренько разъеду вас. Совершенно не есть ну, проблема. Я, Я думаю, полчаса. Процедура должна быть, так права. должно быть. По государственному проблем Сказала, я, знаю, это такая такая государственная проблема, да. которая Ну, надо было поднять руки. Это. Наш, всего всего. Будет. Всего не будет. надо, я не буду ждать. порядочностью. Есть еще процентов 40, которые думают, что этот дом останется э, решением их личных вопросов. Но я заверяю, сегодня с большой уверенностью личные вопросы с сегодняшнего дня там никогда не будут решаться. Там будут решаться вопросы народа, избирателей. Мы пришли защищать интересы избирателей. И мы упадем костями, но это сделаем. Значит, закончится здесь с сегодняшнего прямо дня кумовство, сватовство, понебратство, протаскивание, затаскивание, все кончится. И те люди, которые думают, что они когда-то давно сделали преступление, и думают, что все сойдет, не получится. По одной причине, что их преступления не имеют срока давности. Мы разберемся с продажей помещений, мы разберемся со строительством всех моек, Моих все то, что построено незаконно, мы его отменим. Мы за бизнес, за честных, за честных, порядочных людей. Мы им будем помогать, мы будем идти им навстречу. Но мы не можем потерпеть такое, что в Старобельске до сегодняшнего дня на сессии Совета решались вопросы, скажем, выведения труда. Есть закон, я четко написано, пруды расташованы на территории. Села не приватизации. На сегодняшний день есть два пруда, которые расташованы, но сессии райсовета они выведены за межи села. Но мне непонятно, как можно вывести эти пруды за межи села. Вот мы начнем по порядку. Мы не пришли ломать дров здесь, мы не пришли тут саблями махать. Мы будем стоять на буквы закона и будем работать согласно закону. Я думаю, нас избиратели поймут. Я думаю, за нашу хатму пока сегодня зашло 5 человек я хотел бы чтобы на следующий выбор нас зашло 35 и мы это сделаем